А вот лавочка старая и гнилая. И, конечно же, она тоже не крашеная. И уже немножко... она тут уже мхом поросла. Еще целая. Все еще целая, но скоро развалится. Шурупы уже ржавые. Но сидеть можно. Пока на улице сухо, сидеть можно. Ну и надпись, конечно же, тут написано. Es lebe die Freiheit. Да здравствует свобода. Это точно. Погода сегодня хорошая, между прочим, вроде бы с утра прохладно было. Сейчас маленько вроде потеплело. У нас сегодня конец мая уже, а всю дорогу облачно. Вот сейчас вот там вот облака. Солнце там местами просвечивает. Ну а так все деревья уже распустились. Вон там слетела птица хищная. Не знаю, что там было такое, не заметил. Ну ладно, конец.